Клянусь, я очень рад, что у тебя собачка ознакомлена с основами курса послушания. Тем более, что ее зовут Рольф. У меня к тебе большая просьба. Рольфа сбереги. У меня тоже была собака Рольф. Вернее, был пес, которого... Берегу, ему уже 11 лет. Сколько проживет, столько живет. Лен. Помнишь, у меня ротвейлер был большой такой? Да. Буч. Помнишь, Буч? Бучика помню. 17 лет прожил. Да. А у меня мой ротвейлер, Ленька. Леон Тайсон Эбергард Зеномий Хофен III прожил 16 лет. Умер от разрыва сердца. Когда у Дарьюшки начали срезаться зубки, она его в манежку к себе притянула за ушко, а прокусила ему ушко. И он стоял и стекал кровью. И умер так. Дарьюшку оберегая. Да, блядь, а что за хуйня-то тут, блядь, с этим... Блядь, в аккордеон строит, сука, мразь. Грифом по стенке ёбни, нормально получается. Ова. Сейчас, секундочку. Да ты не сомневайся. Дорогая Елена Васильевна, эта песня про тебя. Их не взывали, они просто пришли. Ведь девчонки войну не играют, но зажгли бортовые огни. Лучшей доли себе не желая, эти дочки страны нашей дочки, и пронесся их вальс вихрем огненных трасс, вихрем огненных трасс. По плоскости стук сапог. Девчата, верните срок. По плоскости стук сапог. Девчата, верните срок. Подмосковных полей тишина разорвется вдруг грохотом взрыва. Ах, как жалко, что ты не жена, не невеста. Да любить-то тут сила война, и коней перепутали с гривой. Неизвестно, где ты, неизвестно, но пронесся ваш вальс вихрем огненных трасс, вихрем огненных трасс. По плоскости стук сапог. Девчата, верните срок. Девчата, верните срок. Падало окошко вагона, солнцем залитое, поле люцерны чудилось в парке погода. Он возвращался к тем, что остались, через невзгоды и беды.